Там, ну mm -hmm. блин, товар взагалі класний. Там даже 2 дня раз покрутив, 2 дня. Там лід вийшов 0,8 долара. А, фильм. Ти... Не, ну а маржа яка <говорит> була, напомню? 320. А, слушай, вообще отлично. Вообще нормально. Я, я там 3 дня покрутив, перших 3 дня, поки не заблокував. Я покрутив на 10 доларів. я сняв касу 11 штук. Ни кераль. <говорит> Хорош. А сколько ти підбивав, сколько ти за. Взав... Заработал. Там на счету я ще не знімав, 28 тысяч е. Я уже хочу поскоріше, щоб, щоб все, щоб окупувалась як то книжка, так. Я бы ще один от ППК, блин. Товарка, это ж не какая-то темка, що там завтра закроется, у тебя там супер ограниченный срок, надо успеть заработать. Нет. Привет, Миш. Здорово. А я думал, ты снова там будешь. я на работе, блин. А-а-а, а где ты кем ты работаешь? Я работаю менеджером по фармкомпании. Фармакология или что? Да, да. О, хорош, прикольно. На западной именно или ты по всей Украине? Да. Не, Черневецкая область, скажі. ага. Хорошо, расскажи, а ты к нам сразу на БПК пришел или не? Или у тебя сразу какой-то другой? Нет, так, учеба была, потом БПК. А, на ком да Дмитро, Дмитро меня звонил. Я ага. був на менторстве. Ага, а там запускався чи ні? Запускався, так. Да. У мене був, коротше, один. Ну, я раз запустився, нічого, другий раз нічого. Третій товар отой він мене блокує все одно, я запускався кілька разів, і там, ну, mm -hmm. блін, товар взагалі класний. Там навіть два дні раз покрутив, два дня. Там лід вийшов 0,8 вообще долара. Ні, ну, ну а маржа яка була, напомню? 320. А, слушай, вообще отлично. Взагалі нормально. Я там три дні покрутив, перших три дні поки не заблокував. Я покрутив на 10 доларів, я зняв касу 11 штук. Ні, хера. Хорош. А що з ним далі просто блокують, или що, или наліч закончилось? Да, так, він кидає мені спами, навіть капчу мені ставили програмісти, все одно не приходять так часто, як раніше, як кожен там. А, конкурент, типа, є, так. Да? Так, да. я даже вийшов з ним на зв'язок. І що? Він каже, що. Типа він придумав його ідея. Він не дасть її продавати, він нікому не, не дає її продавати. Хоча кучу продають, і, бачу, і, і на промі, ну то не тільки він. Даже цей поставщик, що я в нього брав, він сам шиє. А коли це ти запускав давно чи ні? Два місяці. вже. Він каже, я тобі не дам, в тебе нема стільки бюджету, ти новенький, тіпа, і, ну, лучше піди. Типа, ти зря потратиш гроші там, і время, знаєш. Він навіть зайшов, якось мені піксель змінив. Зашел в мою админку. А ты менял админку, че не? Я... Что, вот, да. пароль менял? Да. Менял пароль, да. Ну, тогда вряд ли он мог зайти прямо в админку. Ну, ладно, короче, смотри. Результат, как минимум, по этому товару очень охеренный. Напишешь что нам, мы попробуем что-то со своей стороны еще дернуть. Как-то, возможно, посмотрим, подключим наши ресурсы. Вот, возможно, что-то получится сделать. Либо его исключить, либо нас как-то обезопасить. Вот, mm -hmm. Но, Ну, типа, есть смысл. То есть, если там, знаешь, заработка была 50 долларов всего, то да, зачем тогда лишние напряги? Если там, блин, за такое короткое время 11 кат ты вытянул. Это за сколько дней? Три дня. За три дня 11 тысяч. Да. Ну, это прям, ну это. было по 15 заявок. Там заявка 08.09. Ну, слушай, ну, типа, есть заборы. Есть смысл. А ты тогда с кол-центром уже? Просто, не, я сам все прозванивал. Просто я что там 320 маржа плюс доп товар. Угу. То есть брал одно, две. Плюс еще ты типа, потом сказал, вот у нас поступили новые модели, там больше на То есть воздух продавал там по 100 Ну, То есть нормально вообще. Я такий был, я вообще такой был рады, блин, и тут меня заблокировали. подожди, а тебе заблокировали? Ну этот именно рекламодатель? Хорошо, сейчас я видел у тебя там э, наш товар и еще один, да, какой-то ты тестируешь? Да. Хорошо, а что по... Ну, нормально летел. Ну, там, там? день. Бывает 11, бывает 3. А какой бюджет? 5. 30 долларов. 30 долларов. Ну, а в, сред... да. в среднем все равно там цена залит, у тебя же должна быть хорошая. Ну, 3 доллара. 3 доллара. Ну, 3 доллара это хорошо. Да. То есть здесь идет право к среднему, у тебя на твой бюджет идет сейчас. В среднем. Угу. А маржа ну, какая? В среднем это... Маржа 300 гривен. Ага. 301. Я взял, поделил, ну, типа за все время, получается, 7 людей в день. Ну да, но ну, смотри, ты ж не забываешь, что у тебя бюджет был меньше. У тебя же он по повышается Начали. постепенно. Ну, конечно. Мы же автоправила настроили не сразу. У тебя же было там тоже 10 долларов, потом оно там 12, 15 стало и так дальше. Вот. Ага. Поэтому то, что у нас сейчас 7, ну, если ты возьмешь э, период только, когда 30 было долларов, то там будет другая цифра. Вот. Ага. А так 7, 7 лидов в день, учитывая, что у тебя было первые там 10 дней или сколько там, 6, от 10 до 15 долларов, это хорошая цена залит. То есть у тебя сейчас цена залит все равно выросла чуть-чуть, она у тебя была меньше. Ну, у тебя было там в районе да. двух долларов вообще. Да, а вот, да. Она Сейчас чуть вырос, но, опять же, из-за того, что масштабируешься, оно всегда, рынок же не безлимитный, то есть, есть какая-то граница. Вот, но даже три доллара залиты для твоей маржи, это супер офигенно. Ну, главное, чтобы был опрув хороший, насколько я знаю, у тебя опрув хороший. Вот забор с почтой у тебя там был, что-то вопросы, я помню. Ну, у -у -у. Как, как там сейчас? Ну, сейчас 87 заборов есть. Да, а сколько отказов? 87, 25 не заборил. Ага, ну чуть-чуть выше нормы. А хорошо, а какие? А, отказы там типа маленькая, нету языка, да, или еще что? Конечно, Недозвоны. дозвоны. Ага. Вот все то, что получилось дозвонить. Ага, то есть там большинство, где-то 50% просто не дозвоны. Да, да. Ага. Ну, я два раза просил контент, а mm -hmm. третий раз я уже не купил. Не, ну да, нет, не, нет смысла, если там они не берут. Ну, возможно, какой-то конкурент, конечно, возможно, действительно, просто люди передумали, либо у них там света нету. Опять же, непонятно, куда они заказывали. Знаешь, может быть, такое, что действительно у них там супер тяжелые ситуации. Ага. Маржа у тебя сейчас. А сколько ты подбивал, сколько ты заработал? У меня вот там на счету я еще не снимал З 28 тысяч. А, на, на, на дропе. На да, а да. ты все товары да, ты... по-другому правильно? Да. Ага. Не я вот переживаю, что он пойдёт товар дальше, вот закончатся праздники, он, ну, рентабельный а будет, он не только на праздники, да. конечно, просто на праздники там повышенный спрос, а так подарки — это же вечная ниша. Там же нету непосредственно предрасположенности, что он только на праздники продается. Нет, конечно. Ага. Ну, вот. Нет, просто на, на празднике, скорее всего, просто повышенный сильно спрос будет и все. А там надо будет смотреть по цене залит, по конкурентам и так дальше. Опять же, к праздникам и конкуренция увеличивается сюда. Потом конкуренты уходят, и остаешься один в поле воин, и все. И как бы да, вроде как спрос упал, но ну и конкуренция меньше стала, и все, и ты, ты остался на том же уровне. Вот. Ну, там будем смотреть в любом случае. Маржа хорошая на этом товаре. Цена залит сейчас прям супер адекватная и, возможно, будет еще и лучше. Потому что, по крайней мере, она была лучше. Просто сейчас масштабнулся, чуть она выросла. Но, опять же, можно поискать новые связки. То есть, ты бюджет увеличил, можно поискать еще новые креативы, допустим, новые сайты попробовать и тому подобное. Может, новые текста. Вот. Забор с почтой, ну не прям идеальный, ну хороший, достаточно хороший, но не идеальный. пруф тоже, у тебя вроде хороший. Ну, mm -hmm. типа, с э, заявки в отправку у тебя же тоже там высокий процент, насколько я помню, там спама у тебя нету. Nee. Нормально, то. Ну, бывает там, где-то один литр, там раз в три. Не, дня, ну понятно, это, это ну, стандарт, это классика, понятно. Не может там быть 100% опруво всегда. Вот. Хорошо, смотри, в целом ок. А у тебя 30 долларов, все, у тебя сейчас остановилось, или у тебя дальше повышение еще идет. Не, еще пока пару лиц, дней в 30, Хорошо, это. все, пускай пока до Нового года точно 30, там потом выключишь рекламу и после Нового года будем смотреть. Я хорошо. уже хочу поскорейше, чтобы Окупалась, как-то книжка, так. я бы сейчас один я блин. Чем поскорее. Так, так сделаем? Смотри, это ж нормальная процедура. Мы ж никуда не спешим. Ну, типа, товарка это ж не какая-то темка, что там завтра закроется, у тебя там супер ограниченный срок, надо успеть заработать. Нет. Ну, просто есть алгоритмы, правильные действия и масштабирование. Мы могли сразу запуститься с 50 долларами и посливать бюджет, потому что, ну, надо, надо же оптимизацию делать. Делается грамотно, делается сразу на минимальных бюджетах, запускается, все, смотрится, что работает лучше всего, и потом это масштабируется. Это просто, ну, плавный процесс, он чуть-чуть растянут во времени. Все, сейчас у тебя уже 30 баксов, сейчас уже можно покумекать, как еще улучшить этот результат. Но в целом он неплохой. Вот, на 30 долларов 10 льдов иметь в среднем, ну, типа 3, если по 3 доллара лид, да, вот, то это хорошо. Типа, хочешь больше, уже надо либо бюджет повышать, либо надо с вот этим бюджетом что-то поменять. То есть, возможно, поменять связку. Не всю, опять же, да, а что-то, какие-то комбинации. Новые креативы, попробовать запустить. Почему нет? То, что я тебе говорил, да, сделать разбивку, сделать по там, отсеять какую-то аудиторию. Возможно, у тебя там бюджет идет на 18-летних, а они никто не покупают. Их надо исключить. То есть, ты за тот же самый бюджет будешь более эффективно его расходовать. Вот все. Mm -hmm. И цена залит, у тебя может быть и 2 доллара, и полтора, тем более у тебя изначально вообще там было что-то полтора бакса, либо меньше, я не помню. Ну, короче, там сейчас. Вообще... Да, 1,5, 1,7, вот так. Ну, вот, вот. То есть, это, это потенциал этого товара. Это значит, что эта реклама и этот товар может давать такие результаты. Но так как дали больше трафика, то есть, э, Фейсбуку надо больше людей обрабатывать. Он не может, э, ну, типа, смотри, то есть, есть в, каком, в каждом товаре есть какой-то потолок. То есть, ты можешь, допустим, продавать 20 блендеров по 5 долларов, ну, типа, Привлекать клиентов по 5 баксов. Но это не значит, что ты будешь по 100 блендеров привлекать тоже по 5 баксов. Ну, потому что, ну, возможно, рынку тяжело найти каждый день по 100 людей новых, понимаешь? вот. Ага. И чтобы там уже искать, там надо уже сегментироваться. Там, допустим, надо уже более серьезно работать с настройкой рекламы, типа вот в плане целевых аудиторий, разбивок и так дальше, ага. Что делать, чтобы держать такой же результат. То есть можно. Но надо больше времени на это уделять, больше ресурсов тратить. Хорошо. Спасибо. Да, и тебе спасибо, что вышел. В любом случае на связи. Вот, да. Задавай вопросы, мы с своей стороны поможем. Хорошо. Все, спасибо. Давай. Всего давай. хорошего. Давай. Хорошего дня. Пока-пока. Давай. давай, давай. давай.